Неужели на свете бывает вода? Может быть, ты ее не пила никогда голубыми, большими, как небо, глотками? Помнишь, как она сладко врывается в рот? Ты толкаешь ее языком и губами, и она тебе в самое сердце течет. Воду пить. Вспомни, как это было. Постой. Можно пить из стакана, и вот он пустой. Можно черпать ее загорелой рукой. Можно к речке сбежать. Можно к луже припасть и глотать ее. Пить ее. Пить ее всласть. Это сон? Это бред. Это счастье такое. Воду пьешь, словно русскую песню поешь, словно ветер глотаешь над лунной рекою. Как бы славно, прохладно она потекла. Дайте пить, истомленная девушка просит. На горящую лампочку без стекла к опаленным губам ее изверг подносит. Эти детские губы — сухие огни, почерневшие, стиснутые упрямо, как недавно. С усилием лепили они очень трудное, самое главное — мама. Пели песенку. Чуть шевелились во сне, раскрывались, перепуганы страшной сказкой, перепачканные ягодами по весне, выручали подругу удачной подсказкой. Эти детские губы, сухие огни, своевольно очерчены женской силой, не успели к другим прикоснуться они. Никому не сказали. Люблю или милый. Кровяная, запекшаяся печать. Как они овладели святою наукой не дрожать, ненавидеть и грозно молчать, и надменнее сжиматься под страшной мукой. Эти детские губы, сухие огни, воспаленно тоскующие по влаге, без движения, без шороха, шепчут они, как признание слова бойцовской присяги.